3 травня йому виповнилось 47. Він поїхав грати російський блюз на батьківщину блюзу. На питання чи дійсно існує російський блюз? Юрій Наумов відповідає так, як колись гьоте про німецьку літературу: російський блюз це я. Ще акорди мінорні, мажорні та пару септових майбутньому гуру російського блюзу показав новосибірський старшокласник Сергій В'язунов. Він організував у школі клуб любителів гітари. Наумов тоді був у п'ятому класі, його старший товариш у восьмому. Його початкові пізнання інструменту саме звідти у 16 йому дуже подобався Ді Пьопл, А схожим він хотів бути на Джимі Пейджа та Джона Леннона одночасно. Так, э, домашний звук сейчас нормальный у тебя, да? У ну, да, правого канала нет. Правого канала нету? Вот, дай, да, тебе они не нужны, вообще ни одного. Ще будучи студентом Новосибірського медичного інституту, Юрій Наумов розпочав свою музичну кар'єру. У середині 80-х його пісні швидко поширились по всьому простору Радянського Союзу і стали досить відомими. Якраз тоді Юрій Наумов і приїздить до Харкова на блюзовий фестиваль, який до цього часу пам'ятає, музичний Харків залишив у його серці незабутню відмітину. Тоді він знайомиться. Із Олександром Чернецьким та гуртом які так... которые... Я розумію, що Юра не змінився. І ми вроді такі ж. А пройшло 20 років, а кому сказати, ніхто не повірить. Ця зустріч насправді відбулася через 20 років. Після того харківського концерту вони ніколи не бачились. У кожного був свій шлях. И ось теперь Юрий Наумов снова будет слухати Александра Чернецького. Мало того, что ходили бобины по стране Наумова. То есть я, по-моему, слышал в 1987, может быть, еще на том пятом фестивале в Алдееме. И, может быть, он там тоже был. Но лично познакомиться, мы действительно в Харькове вот концерт, который был в 1988 году, это было как то ли лето, то ли осень. Ну, я помню, абсолютно поразительно. И, мало того, он удивился, что люди, которые пришли на концерт, они, они уже знали его песни. И просто называли какую-то песню, которую просили спеть, и он, как бы, был очень поражен. И, ну, в те времена совсем, совсем конечно, атмосфера другая была, вот такая, такая рок-н-ролльная. И потом я понял, что концерт просто чумовой, а мы сидели еще потом ночью. Ночь на квартире, всю ночь пели песни. И это было еще, еще одним таким, знаешь, э, кайфом, потому что сцена это сцена, а вот э, квартира, это там все рядом, все слышно. То есть безумная манера игры на гитаре, так никто в мире, по-моему, не играет. Он сам придумывает аккорды и строй у него свой. И расположение струн нетрадиционное. Не не То есть, очень повлиял По-моєму, на всіх, хто його слушав, на всіх музикантів. Мало того, що грають, а тексти просто замічательні. Тобто, настояща поезія. Концерти різних людей та Олександра Чернецького у Харкові не рідкість. Але завжди вони збирають тих, кому потрібна ця музика, хто із нею ріс та дорослішав. Мені не хватає дівчиства, мені не хватає. Я вот уже зовут по Но а мне хотелось, чтобы «ты». Мне не хватает Петербургщины, Но вот почему-то не Москвы. Мне не хватает на лапы, А иногда и не его. Душа оказался важностью И были кирпичными мечты Чтобы проснуться без заботы И я здоровый и шальной Чтобы отец пришел с урагами а Такой веселый мальчик Для концерта снова был квартирник. Можем только пошкодувати, что не было там нашей камеры. Кажут, что и Чернецкий, и Наумов того вечера были у поднесенном настроении. Кто знает, где и когда они разом еще поиграют. Первое поколение рок-н-ролльщиков, которые как раз себя активно разрушали, пробовали наркотики, бухали, шли в полный распыл. Они были изначально помещены в такой железобетонный саркофаг. Ведь потому что британская или американская идеология именно ранних 50-х, она, в общем-то, от Совковой мало чем отличалась. Мало чем. При том, что они были демократиями, они а не тоталитарными государствами. Уровень жесткача, уровень заангажированности, вот такой вот какой-то муштры, шаг лево, шаг право, расстрел при попытке к он там был довольно сходным с Совковым. И людям нужно было с помощью каких-то тяжелых, психотропных опытов проделать дырки в своем сознании, для того, чтобы посмотреть, пробить эту стену, посмотреть, а что там есть за этим. И они нащупали и в контурах обозначили некую волновую реальность, и как могли в процессе саморазрушения созда создали вот эту карту звездного неба. Очень в контурах. И они сделали мальчишам типа меня огромную услугу, потому что когда я рос, Благодаря им и их прорывам я уже знал, что это там есть, и выяснилось, что туда можно попасть абсолютно без бухла, без наркотиков, без э, деструктивных каких-то вещей, просто на энергии сердечной посвященности. Они показали, что там за бетонной стеной есть этот мир. Тяжелую и лютую цену за это заплатив, они тем не менее передали мне знание, что там это есть, и я могу. Не используя в качестве вот этого арсенала раскрутки всю ту тяжелую химию, которой, которой они прибегали, выскочить в те орбиты просто из-за вот этого этой катапульты, которая содержится в сердце, ее одной самой по себе оказалось достаточно. Знаешь... Дипломованим медиком вот на не это это... став, он под тиском залишил свой институт. Поширение декаденских западных ценностей так.